День добрый, это Социальная краина и Черноморская телерадиокомпания в студии Катерины Негреча и будем говорить о Самым главным событием дня — открытие восьмого созыва Верховной Рады Украины, и будем говорить мы об этом с моим коллегой, главным редактором интернет-издания «Остров» Сергей Гармаш, наш гость. Здравствуйте, Сергей. Здравствуйте. Наблюдали за событиями, за открытием Верховной Рады или смотрели ли? Ну, скажу, не, не пристально, да, но. Но поглядывали. Ну, конечно. Ну, давайте все-таки вот напомню нашим телезрителям, что сегодня произошло в общем то коалиция есть. Есть спикер Верховной Рады, им стал Владимир Гросман. Как и прогнозировалось, за его кандидатуру проголосовало 359 народных депутатов. Не голосовали только депутаты оппозиционного блока. Они также выступали и сказали, что у них, конечно же, есть своя кандидатура на этот пост, но подсчитали вилку и подсчитали, понимают, что голосов не хватит. Поэтому они не больше, кроме Гросмана, никакой кандидатуры выдвинуто не. 341 голос народных депутатов не поддержали избрание Арсения Цуника главой правительства, и два человека из блока Петра Порошенко проголосовали против этого: Сергей Каплин и Олег Муси. Еще двое воздержались: это Сергей Лещенко, Ольга Богомолец, Дмитрий Ярош, Борис Филатов, Владимир Поросюк при голосовании воздержались также. Сколько Рада начала работать, и все задают себе вопрос, сколько она продлится, а многие даже говорят, что вот сразу видно, первый день, и сразу видно, что эта Верховная Рада вот ненадолго. Ваше мнение? Ну, я давно говорю, что она ненадолго. И, ну, какие предпосылки к этому, да? То есть мы видим, что в большинстве уже, как бы, склоки между Коломойским и Порошенко, во-первых. Во-вторых... Э ну, та же самопомощь, которая по духу и по идее должна быть в оппозиции все-таки, но оппозицию уже занял оппозиционный блок, и быть в оппозиции с оппозиционным блоком очень сложно, поэтому большинство будет очень шататься сильно. В-третьих, ну, уже сегодняшний день показал, что Рада, к сожалению, не меняет систему. То есть вот она мало будет чем отличаться от прежней Рады. И почему я так говорю? Потому что тоже, да, кто принимал присягу, да? Как это делалось? То есть с первого же дня, с первого момента я еще не получив мандата, депутаты практически нарушили конституцию и показали, что договорняки и политическая целесообразность для них важнее, чем конституция, то есть чем принципы. Если нет принципов, значит как бы нет твердой основы для действия этой рады. А почему вы говорите, что мало чем отличается от предыдущего созыва? Вот новые лица. Я же говорю та же, же безпринципность. Я же говорю, они нарушили Конституцию сразу же. По Конституции должен был зверейский все-таки читать. Хотели вы этого, не хотели, но Конституция так обозначает. То есть, если бы он зачитывал присягу, вас бы это никак не смутило и не обидело? Это я могу по-разному к этому относиться, но он бы выполнил, то есть рада бы выполнила то, что написано в Конституции. А уже вопрос, почему, допустим, Загильский стал депутатом, где проголосовали за него полторы тысячи человек и 170 тысяч. Это другой вопрос. Но если власть допустила это, никто это не опротестовал, его признали депутатом цель, угу. да, значит, извините, выполняйте Конституцию. Если вы сегодня уже начинаете свою работу с того, что здесь закон, здесь не закон, здесь там конфеты я продаю, да, то это совершенно разные... Как а бы... это Конституция или регламент все-таки? Это Конституция. Я сегодня специально посмотрел. Угу. После этого есть четкая норма Конституции, что старейший депутат Верховной Рады открывает э, собрание, зачитывает присягу. У нас ее сегодня зачитывал Турчина, мы все это видели по телевизору, а все остальные ему вторили. Вот. Потом, ну, даже новый состав, да, он сильно обновился. Но, вы извините, если бы эти люди новые пришли и создали свою фракцию, да, или, ну, то есть, и начали влиять на работу парламента, и старых политических сил, то это было бы, наверное, ощутимо, поскольку Вы думаете, они что уже можно говорить влияют или не влияют. Я думаю, абсолютно, потому что они вошли в пропрезидентский, ну, в президентский блок, да, в блок э, премьерский. Соответственно, они приняли игры президента и премьера. Они будут играть правила игры, они приняли эти, они будут играть именно по этим правилам. Или контролировать изнутри, как, собственно, говорил тот же Мустафа, который зам главой. Вы знаете, Мустафа, наверное, недавно стал, ну, вернее, недавно, недавно стал депутатом, наверное, еще не совсем понимаю, что такое... Один день как? Что такое депутат. Я вот э, немножко опущу много, само мнение многих депутатов, поскольку я в этот раз, и, и прошлый, кстати, парламент тоже, я даже, я всю жизнь был помощником депутата, там, ну, корочка позволяет пройти в тот же парламент, да, да. решать какие-то вопросы. Никогда этим не пользовался, потому что я понимал, что депутаты это, в принципе, вот 450 лохов, извините за выражение, которые, из которых 10 человек или 20 принимают решения реально, и только, только потому, что они э, связаны с администрацией президента, с, с Кабмином, то есть с теми, кто принимает тоже решения. Все остальные, вот сегодня они большинство пришли туда, они же не знают, что, чем им заниматься. Я сегодня, кстати, встречался с некоторыми депутатами, то есть это не голословно. Угу. И они говорят, что вот три часа Приходит депутат, он сидит, то есть и большинство вопросов он не в курсе вообще, что происходит. Его вопрос там ну, законопроект, который он готовил и ну, собирается проталкивать, он будет через два месяца рассматривать. А сейчас я пришел, я не могу не прийти, да, у меня там, ну как бы, санкции сейчас уже наложено, да, нужно голосовать. Приходишь, сидишь как идиот три часа, мог бы его использовать с какой то пользой для дела, да? Не понимаю, что происходит абсолютно. Ну сегодня решались почему очень понятные и важные вопросы, избирались. Сегодня пункте, да, сегодня да, место. но опять же. Опять же, скажем так, что мы увидели сегодня, да, Гройсман как председатель Верховной Рады. Была неожиданность в этом? Не было, да? То есть, потому что президент так решил. То есть, опять же, насколько самостоятельно является сегодня Верховной Радой наши депутаты? Минимально самостоятельно, понимаете? И те, которые пришли новые, там, те же батальоны, ну, посмотрим через месяц или два, какими они будут, скажем так. То есть найдут ли они себя вот в этой Раде, где нужно сидеть три часа и ничего не делать потому что там реальная жизнь, а здесь регламент, процедура, которые в любой момент, опять же, могут нарушить, потому что там Турчинову нужно протолкнуть тот закон, а Гройсману тот закон, да, и тогда наплюют на Конституцию, как сегодня было сделано, и будут делать то, что нужно кому-то там сверху. Вы действительно думаете, что вот <как> журналисты, которые пришли в Верховную Раду, гражданские активисты, они вот просто проглотят эту данность, да, вот то, что есть, и все, и не будут бороться никак? Я абсолютно уверен, что если бы они хотели что-то менять, они бы объединялись, создавали свои. Времени же не было. Они об этом тоже говорили. Да. Месяц э, до выборов да. нужно найти... Подождите, у нас была та же партия ⁇ Воля да, ⁇ или та же самопомощь. То есть время было. Были партийные бренды уже, которые имели право как бы, ну, э, участвовать в выборах. Достаточно было объединиться и все. Но они почему-то пошли. Тот блок Порошенко, тот блок э, ⁇ «Народный фронт да. ⁇ то есть, как бы они приняли правила игры. И это уже заметно было даже по предвыборной кампании, да, как, как кто играл. Поэтому у меня нет ну, больших надежд на, скажем так, на вот и журналистов и общественных деятелей, которые прошли по крайней, ну кроме самопомощи же, и, или мажоритарщика. Вот эти, может быть, смогут играть самостоятельную игру. Те, которые прошли по спискам, тем более провластным спискам, я не думаю, что они будут играть как-то по, по своим правилам. Давайте также напомним, в фракцию блока Петра Порошенко вошли 142 народных депутата, возглавил ее Юрий Луценко. одним из заместителей фракции стал Мустафа Наим, о чем мы вспоминали уже сегодня. Во фракцию Народного фронта 83 депутата вошли, возглавил ее Александр Турчинов. А сама во главе с Олегом Березюком, там 32 депутата. Также была создана фракция оппозиционного блока, и 40 депутатов вошли в нее, глава Юрий Бойко. Радикальная партия Олег Ляшко, 22 человека. И 19 депутатов Батькивщины, фракции Батькивщины. И даже есть группа парламентское экономическое развитие, в которую вошли 19 депутатов. Виталий Хамутыник возглавил эту группу. И еще одна группа воля народа, 19 депутатов и Игорь Еремеев. В общем-то, вот ну, вот эти вот расстановки сил, никаких неожиданностей, никаких... И кроме вот, может быть, лидера фракции Самопомощи, честно, я не знаю, кто этот человек, и ничего о нем не слышал, и в, в, ну, как бы в период предвыборной кампании я не помню, чтобы он как-то себя проявил. Никаких неожиданностей, потому что наши коллеги-журналисты общаясь с источниками из политических сил, уже там за несколько часов, за день до этого уже знали, какие предпочтения есть у каждой политической силы, да, и кто какое место хочет, и какие Нет, переговоры... Давайте идут. говорить, Еремеев и Хамутынев пришли из прошлого парламента, у них там были свои группы, здесь у них свои группы, то есть здесь никакой неожиданности, mm -hmm. там по бюту никакой неожиданности, а кто там мог быть, кроме Тимошенко, mm -hmm. пока она жива, она никого не пропустит. Турчина, вы Народный фронт, это очевидно, да, Турчина делал все, чтобы Народный фронт как бы прошел, в принципе, выполнил. То есть по Порошенко Гройсман тоже, он его планировал в премьеры, американцы не позволили ему стать премьером, он его решил продвинуть представителя Верховной Рады. Абсолютно. И, и, не, здесь не то, что журналисты общались. Вот я не общаюсь, и вообще я как бы мало тусовочный человек. Я, вот, и отстранен даже. И новости даже редко смотрю. Ну, хотя я постоянно в информационном потоке, но как бы больше в интернете, да, информагентство я просматриваю. Но для меня здесь вообще никакой неожиданности. Вот скажите, Сергей, вы заметили, что а, то, что декларировали все политические силы, что ни в коем случае они не будут делить портфели, что кодный принцип он не будет использоваться на этот раз, но все-таки все разговоры а, и в этой студии в частности сводились к тому, и все там источники, которые подтверждали нет, что вот тому нужен портфель а, того министерства, да, борьба идет там и там, что ничего ну, я не заметил, поменялось. Что в этом больше месте. всего об этом говорили как раз самопомощь, говорили те, кто не хочет брать на себя сейчас ответственность, потому что вы понимаете, что ну, сейчас они не, смо... не способны влиять, скажем, на ситуацию Только в стране. медленное самоубийство политической силы. Нет, я не, не вижу, вы... это эти... наоборот, это как Минута раз выживание, действует. потому что если ты не способен влиять на процесс, то лучше в этот процесс не входить. Но поскольку да, нельзя в него не входить, потому что да, ты автоматически входишь в другой процесс, да, то есть в оппози... к оппозиционному блоку примыкаешь, то как бы приходится входить, но позиционировать себя, как, скажем так, нам не нужны портфели, мы определяем стратегию. Да. Они правильно делают абсолютно. А другие все и ну, такого политика вообще что значит не, нет квотного может быть официально квот нет но все равно кто-то где-то договаривается. поскольку они голосуют за премьера да, за правительство то э, скажем так, и голосование уже является претензией на ту или иную квоту. Mm -hmm. Туда поддерживают они того министра или не поддерживают. Если поддерживают, значит, они в нем что-то видят, значит, есть какие-то договоренности. Ваше отношение к премьер-министру Яценюку, и заметили ли вы за его за 6 месяцев работы вот такие какие-то существенные реформы или то, что действительно это там э, тот слух, который пустили, или ту легенду, что самый лучший премьер-министр, самый профессиональный премьер-министр за все годы э, Украины. Даже комментировать сложно, поскольку вот нужно было доллар второй раз, доллар его вырос, э цены растут в стране, война в стране продолжается, вопросы беженцев не решаются, их вообще не замечают. Да? Ну, каких-то глобальных реформ там ни милиции, ни суда, то есть я не вижу. Иллюстрацию приняли законно, так называемую, да, в очищении даже не иллюстрации, и то, который позволил пройти в Верховную Раду тем, кто голосовал за законы 16 января. Да? То есть я вижу стремление сохранить старую систему, законсервировать ее, стремление слить Донбасс, и считаю, что это один из худших премьеров, наверное, который у нас был. Хотя у нас все были, не дай ей Господь, но, но лучшим его назвать очень сложно. Для меня, по крайней мере. Мне кажется, кстати, может быть, я скажу что-то страшное, но мне кажется, Загильский, когда был премьером, он был гораздо более действенный поскольку тогда у нас до, до него фантики ходили, а потом вдруг появились нормальные деньги, инфляция резко упала, и начались какие-то реальные движения в экономике. Поскольку он занимался, мне кажется, все-таки тогда, ну, я тогда еще 20 лет назад был, да, тоже, может быть, не все понимал, но вот в этом и плюс, наверное, что я не понимал, как там, журналист, политик, да, и вот этих механизмов, но я видел, как простой человек, как изменяется моя жизнь от прихода этого премьера. Вот если сейчас смотреть, как простому человеку, как изменяется моя жизнь от премьерства, я ценю то она изменяется в худшую, в худшую и в худшую сторону. Самый простой аргумент, который можно вам сказать на это, не было же войны. Вот сейчас же война реально в стране происходит. А почему она происходит? Может быть, потому что кому-то выгодно, в том числе я ценнику, чтобы она происходила. Почему в Донецк выпустили колонну Стрелкова, да и война после этого, собственно, началась? Ее можно было блокировать еще в Славянске. Этого не делали. Впустили в Донецк колонну со Стрелковцами которую можно было уничтожить по дороге там, за 100 километров. Достаточно было ну, возможности авиации, наверное, и, и все прочее. Этого не делали. То есть очень много вопросов. И война не оправдание. Опять же, это при нем началась война, при этой власти. Да? И Турчинов сдал Крым, извините меня которая сейчас управляет фракцией ценника, хотя он нарушил конституцию, этим. нужно было обороняться, да, и как бы тогда бы Донбасса не было, если бы не было Крыма, Крым стал двигателем, скажем, тех процессов, которые сегодня начались в Донбассе. Оборона к чему-то бы привела, ну, к победе и к тому, что мы сохранили бы Крым. Оборона как минимум привела бы к тому, что жители Донбасса, которые поддерживали сепаратистские движения, они бы понимали, что у них не будет завтра российских пенсий и зарплат, как они этого хотели, mm -hmm. а будет э, тяжелый, скажем так, процесс да, обороны и всего прочего. Они думали, что все будет вот как, на, как в Крыму, на блюдечке. Мы сегодня проголосуем, а завтра нас Россия себе заберет. А это было изначально невозможно. И настроения в Донбассе были другие. А вчера появилась информация о том, что... Или сегодня утром, это за утром, что а вечером поздно или ночью состоялся разговор Порошенко, Петра Порошенко по телефону с Владимиром Путиным. И что Владимир Путин категорически сказал э, убрать из коалиционного соглашения вот пункт о НАТО и вообще вот и об этом федерализация сам, э, Но все-таки э, сегодня в речи президента в Верховной Раде он еще раз повторил, что Украина держит курс на НАТО. Так вот, э, верите ли вы в то, что разговор действительно такой был и что вот это давление, оно действительно происходит? В таком случае, как вы оцениваете действия президента Порошенко, если на носу война, он все-таки декларирует какие-то... Знаете, я всегда говорю, когда вот нам говорят, что нельзя там стрелять по российским войскам на территории Украины, да, потому что это спровоцирует войну, я всегда говорю, что если Путину нужна война, Ему не нужен повод для этого. Он просто сам спровоцирует ее. Найдут, запустят там отряд переодетый, который обстреляет там российскую территорию, и начнется война. Поэтому нам нужно выполнять свои функции, записанные в Конституции. Если на территории Украины проходят вооруженные люди, тем более, ну, как бы, солдаты иностранных государств, они должны быть уничтожены. Не нужно бояться никаких там реакций Путина. Поскольку у нас своя территория и свои права, у него своя. То, что давление идет, наверняка оно идет. И меня, кстати, в этой информации больше заинтересовало другое момент когда там комментировал кто-то там какой-то приближенный президент человек и сказал что раньше они каждую неделю созванивались оказывается а вот после австралии да путин перестал звонить порошенко и мне больше интересно не то что он сегодня ночью говорил а то что он раньше говорил и насколько это влияло на действия нашей власти вот это мне больше интересует а то что сегодня э, Порошенко прекрасно понимает что кроме путина есть еще запад и от запада он зависит больше Поэтому он не мог вот так вот резко отказаться от, скажем, альянса, от, ну, от интеграции в НАТО, там, вообще от западного курса. И еще больше он зависит от украинского народа. И как бы годовщина назад все случилось именно потому, что один слишком умный президент решил отказаться от Евросоюза, да, от западного курса, И чем он закончил. Порошенко это видит. Поэтому давление 100% есть, наверное. Другой вопрос, насколько Порошенко поддается ему и в чьих интересах. То ли в интересах Украины, то ли в интересах сохранения своего бизнеса в Крыму и в Липецке. Скажите, вот еще что. Впервые же в истории Украины сформировано вот коалиционное большинство, конституционное большинство, 302 народных mm -hmm. депутата. И означает ли это, что вот мы действительно стоим на пороге больших реформ? и что вот это вот большинство действительно сможет принимать решения в пользу украинского государства? Ну, давайте посмотрим. Я, честно говоря, в это не верю. Поскольку для реформ нужна политическая воля. Никто не мешал как бы, правительству, президенту и раньше проводить реформы. И без конституционного большинства, в принципе, было бы желание, и были рычаги, скажем, влияния на депутатов, то, что сейчас это большинство, ну это красиво звучит, это красивое начало, старт, скажем, этого парламента, но то, что там будут проводиться реальные реформы, мне слабо верится, поскольку очень много все-таки старых людей туда прошло, не заинтересованных в реформах. Власть, я опять же повторяю, президент и премьер всеми своими действиями показывают, что они заинтересованы в сохранении старой системы, потому что это их власть и их ресурсы скажем так, никто не считал и пока трудно просчитать, какое количество депутатов действительно нацелено на реальные реформы. Вот многие из новых людей наверное нацелены, но я думаю, что их, к сожалению, не конституционное большинство. -то. Это важный день сегодняшний, да, и Новая Верховная Рада, демократическое большинство в том числе, и для избирателей, потому что вот это в какой-то мере плоды революции, которая произошла в Украине. А для Украины, если вот так вот да, смотреть на это, это важный день действительно. А вот э, важен ли этот день для Донбасса сегодня? Ну, честно говоря, я... Может быть, я действительно скептичен излишен наверное, к нашему парламенту, но я даже это важно днем, честно говоря, не считаю. Настолько, опять же, сегодняшний день опять же показал, да, поскольку неожиданности не было, что решения все-таки принимаются не в парламенте, они принимаются на Банковой, на Грушевского. Парламент является как бы следствием договоренностей с Банковой, Президентской и Грушевского. Поэтому я бы не преувеличила роль парламента. Опять же, там собрались люди, которые не имеют реальной власти, к сожалению, и, скажем так, не принимающие реальных решений ну, по крайней мере, 450 человек да, объединиться, ну, они могут принимать реальные решения, если не объединятся и будут руководствоваться какими-то другими интересами, а не банковой. Но сейчас вся конфигурация большинства показывает, что они все-таки не самостоятельны. Поэтому я даже особо как бы, не вникаю в эти парламентские перипетии. Я прекрасно понимаю, что они ну, как бы, не решающие. Морально, да, как бы, то, что мы получили новый парламент, то, что этот парламент будет проукраинский, по крайней мере, да, и оппозиционный блок получил 40 ela Это, конечно, большой большой плюс, но опять же морально, потому что мы не знаем, если тот же Порошенко договаривается с Путиным о чем-то по ночам, то как будет голосовать его блог, и он называется украинским, да, ну как бы по духу, а действия могут быть совсем не не, не И те же законы 16 января, когда сдали Донбасс в аренду террористам на три года практически, и в принципе это все оказалось 16 с... сентября, сентября 16 да, извините, 16 сентября показывает, что как бы можно говорить об Украине но делать э, совершенно противоположные вещи. Э, поэтому для Донбасса это тоже, я не думаю, что это будет решать решающее значение какое-то иметь. И сегодня один мой знакомый подсчитал... Ну, правда, чисто по прописке, да, сколько там донецких депутатов, ну, депутатов с донецкой пропиской. Uh -huh. Вот три человека там оказалось. Хотя, ну, и там не было, в это число не входит там Семен Семенченко, который все-таки, ну, Донбассу имеет там другие, ну, у него уже киевская прописка, и у многих других там, но тех, у кого киевская прописка, это три человека. А люди, так, быстро привыкают к хорошему, привыкают к столице, да? к условиям игры, которые у нас в парламенте, к парламентской столовая, где дешевле там вещи, ну, продукты и все прочее. Поэтому посмотрим. Я не думаю, что действительно какое-то решающее влияние будет иметь этот парламент. Этот парламент все-таки вот напоследок, да, учитывая разговоры об экономической блокаде и заявлении Кабинета министров, все-таки, как вы думаете, этот парламент, он будет как действовать? Будет продолжать эту или объявит новую экономическую блокаду Донбассу? или что, учитывая, что только три человека, которые говорят, я думаю, парламент будет проводить, поскольку большинство в этом парламенте все-таки у фракции Порошенко и Народного фронта, да, премьера, то он будет продолжать эту же политику, которая ведется сейчас. Нового ничего нас не ждет? Ну, если только там, не знаю, комбаты пронесут в парламент оружие, да и Повторят армянский вариант, может быть, на что-то новое ждет. Так я не вижу предпосылок к тому, что там... Опять же, как будет распределяться комитет? Да? Угу. То есть, если Семенченко станет во главе комитета по обороне, допустим, то, может быть, он что-то сможет сделать. Но, честно говоря, я сомневаюсь, опять же, зная как бы, возможности наших депутатов реальные. Угу. Поскольку сегодня все-таки депутатская корочка, это скорее гаишников пугать реальные решения. В общем, нерадужные перспективы вы озвучили, и настроение у вас такое более пессимистическое. Нет, у меня реалистичное с... настроение, я к тому, что просто не нужно ожидать чего-то от нового парламента. Я, например, больше полагаюсь на то, что э, на реакцию народа, да, на действие или бездействие власти. Э, сегодня у нашей власти нет стратегии по Донбассу. Мы не знаем, что завтра придумает Порошенко или о чем он договорится с Путиным или там с Обамой. Вот мне бы хотелось просто понимать, что мы не сдаем, допустим, это ремонт, что завтра будет лажен вывоз людей, желающих выехать, и будет куда их поселить, да. Опять же, возможно, там заселение сел брошенных, домов очень много всего. И этим мы возродим наше село, да, и вывезем людей. То есть я бы хотел видеть стратегию, понимать, что Донбасс сдается или не сдается. Сегодня и здесь и наша власть, абсолютно непонятно, что она собирается делать с Донбассом. Отсюда люди не могут планировать, как бы, свою жизнь, выезжать, не выезжать, да. И, то есть абсолютно непонятно. У власти нет стратегии, ее не было все это время. Все время были какие-то там точечные договоренности от сегодня до завтра там вот так. Вот. И в этом основная проблема Донбасса. Парламент ее, к сожалению, не решит сейчас. Непонятно еще также, кто все-таки будет возглавлять комитет. В Верховной Раде. Это ждет нас впереди. Будем это обсуждать, конечно же, в нашей студии. Спасибо вам большое за то, что пришли к нам, поделились своим мнением. Напомню, общались мы с главным редактором интернет-издания «Остров» Сергеем Громашевым, нашим Спасибо. гостем. Спасибо вам за то, что вы с нами и продолжайте это делать, потому что каждый день трудимся, работаем для вас. И в этой студии самые интересные гости, обсуждаем мы только актуальные темы.